города. Уважаемые предприниматели и ориентаторы рынка Нива! Сейчас я пойду на рынок общаться с предпринимателями. На этой неделе я участвовал в круглом столе вместе с предпринимателями О, и представителями мелкого среднего бизнеса города. На круглый стол приглашались представители политических партий не приглашали кандидатов самовыдвиженцев. Бизнес надеялся на то, что олигархические партии пойдут им навстречу и будут помогать в дальнейшем. Были выдвинуты свои требования будущим кандидатам в мэры. Но, прошу заметить, на круглый стол представители олигархических партий другие не соизволили прийти и выслушать проблемы малого и среднего бизнеса. Потому что им наплевать. Потому что их главная цель захватывать объекты в городе, а потом по бешеным ценам сдавать их в аренду предпринимателям разговаривать я не знаю, кто такой Мороз. бандитов... Так, как и он ходит, а он сейчас увидит и скажет, сейчас вот выйдет и скажет, что ты Ну это общественное место, хочу а он говорит, что это частная территория, понимаете, ну Ну он вам говорит, я его не слушаю, он мне не ухаживает. Вы втроем, вы да? Давайте всем, кто заходит. Давайте.

Не ваши руки, а руки владельцев, <Street> крови бывших солдат. А где написано? Ну покажите, где написано. Сначала покажите, где написано. Покажите, где написано, что я не могу здесь ориентироваться. Покажите, где написано. В законе написано о выборах. Это общественное место. Я же не в вашей квартире агитирую. Поэтому я буду агитировать. Если вы мне будете запрещать, мне ваш запрет. Вы будете почитать. Уважаемые предприниматели и ориентаторы рынка Ива. Хочу к вам обратиться по поводу незаконного захвата рынка олигархами с криминальным прошлым. Вы все прекрасно знаете, как был захвачен этот рынок несколько лет назад с расстрелом бывших его хозяевов. Теперь, теперь эти олигархи взимают с вас бешеную арендную плату. На этой неделе я участвовал в круглом столе с предпринимателями города малого и среднего бизнеса приглашали на круглый стол кандидатов в мэры отправящих партий, но никто из них не явился, потому что им плевать, плевать на проблемы малого и среднего бизнеса. Позор охране и дирекции рынка. Позор охране и дирекции рынка. Что они охраняют незаконно захваченный объект, при захвате которого были расстреляны бывшие его хозяева. Теперь они взимают бешеную арендную плату с предпринимателей. Позор дирекции рынка. Позор! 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 Вызывай милицию! Вызывай милицию. Obrigado.